Полосы, населявшие эти, моста, эти места в ХХ веке. Тюркский калмак – это разветвленная заболоченная речка. Кстати, по поводу печенегов, наверное, вы сами знаете, где были найдены остатки этих поселений. В селе Печенеги. По поводу этого, маленькая немарка, там была во время Российской империи обалденная пыточная. А Комендант был Садюга. И любил мучать значит, заключенных, поджигая им ноги. Есть альтернативная версия по поводу печенеков от слова «печение», то есть печенья? поджигающие ноги. Вот. Комендант, кстати, на него написали потрясающий донос. Тот, кто выжил, избежал, и комендант, в общем, получил от власти за своих хулиганства. По поводу Половцев, также есть такая легенда, что столица Половцев находилась в районе Харькова, называлась она Шаруками. Ее ищут уже многие историки в течение многих десятков лет и не могут определиться, то ли она была в Изюме, то ли в Харькове. То ли в Харькове, то, то ли в Изюме. Как вы можете видеть, что Половцы, что печенеги, они в основном находились на юге Харьковской области. А что было на севере? А на севере были славяне. Это были северские племена, северское княжество, э, северские племена, которых э, подчинил починил себе князь Олег э, в конце IX века. И, и, крупнейший город, который они основали, это был Донец, так называемое Донецкое городище. мы слышали, оно находится в районе Основянского водохранилища, ну, в черте Харькова. Э, славяне, в свою очередь, уже занимались в основном Земледелям, то есть, то есть э, не скотоводством, а оседлым земледелием. Они выращивали много льна и торговали э, тканями и льном. Э, но постоянные набеги полоцков и печенегов подрывали экономику от, э, этих, южного форпоста Киевской Руси. И поэтому в свое время князь Олег, ой извините, князь Игорь Святославович пошел сюда большим походом, чтобы дать им генеральное сражение оно произошло в районе, опять же, Изюма. К сожалению, он его проиграл и попал в плен. После года плена он вернулся в Киевскую Русь. Стычки с печенегами и полосами продолжались довольно длительное время, но никто не одерживал точного превосходства. Город Донец разрушался несколько раз, но заново отстраивался. Как вы можете видеть, Киевская Русь входила в Галайское княжество, и части современной Польши, и вся Беларусь. И вот, когда вот полосов начали оттеснять на юг, большая часть Харьковской области. Поселения времен Киевской Руси, северских племен, были найдены также в Гусаровка, Красный Скол, Первомайская, Миловая. Кому интересно, можете обратить внимание на такой эпохальный труд «Археология СССР», пункт 15, под редакцией Рыбакова. И тут... называется «Древняя Русь, город Зайцов. Древняя Русь... Там потрясные карта поселения Киевской Руси, в частности, на Восточной Украине. Был усказан там миф, что Киевская Руси на территории слова кроме Донецкого городища, больше ничего не существовало. Были поселения, были многочисленные поселения. Была форти линия. За по легенде, находится на месте змеевых валов, которые строил там князь Владимир. Поэтому весна 15-й том, он с позиции Киевской Руси фундаментальный. В первой половине 13 века, как вы все знаете, произошло татаро-монгольское нашествие на Руси. Они дошли вплоть до Венгрии, до Центральной Европы. Это... Татаро-монголы, конечно, уникальная культура. Это был тоже Похоже на хазарский каганат, микс из народов и культур и верования. Не многие знают, что э, значительная часть татаро-монголов исповедовала нестарианство, То есть это ранняя ветвь христианство, которое было предана нафиг еще в 300-х годах основным ну, э, западной церковью христианской. То есть монголы многие были христианами, многие были очень мусульманами э, уже к этому времени, многие были буддистами. И внутри татаро-монголии, татар в общем, существовала веротерпимость. То есть разные племена, разные народы были более-менее монолитными. Вот. к сожалению, все поселения Харьковской области, в том числе Донецкое городище, были уничтожены, как и не только и в Харьковской, Харьковской области и на, и на запад, и здесь на протяжении 350 лет было дикое поле, то есть место, где мало кто заселялся. Мы не можем говорить, что в диком поле не было людей. Здесь были поселения, но той плотности, которая была в более ранние времена, здесь не было. И тюрки оставили свои следы, в частности, река Балаклея, это с тюркского рыбное место. В том числе много найдено было археологических находок. Активное заселение Харьковской области началось уже только после разгрома татаро-монголов, которое произошло в 1480-х годах. Это в основном уже первая половина 16 века и вторая половина 16 века, в частности, сюда бежали люди с правобережной Украины, у которых была шляхта, которые не могли переходить. Допустим, католицизм были православными, и налоги были большими. Сюда переходили люди из Московского княжества и не начали царство, царство. Царство, да, еще княжество, да. Они начали основывать так называемые форпосты, потому что юж, южная часть Украины это было Крымское ханство, которое продолжало, как в свое время, по подчинению Елифову, совершать Норвегии и э, воевать с, с окраинами Московского царства, и в том числе и с Польшей. Э -э стоит отметить такие населенные пункты, которые были основаны в те времена. Это Мерефа 1595 год, Красный Оскол, 599, Доброволе, 1630 год. Э -э в частности, по легенде, казак Харько был именно справа бережной Украины. И хотя многие поселения Московского царства были к югу от него, но независимое поселение Казах Харьков было был на севере. То есть тогда не существовало ровной границы, которая отделяла дикое поле от Московского царства. Маленькая ремарка, да. как пример, село Соколова где произошла там потом какая-то там великая битва значит времен Второй мировой войны основали беженцы из Львовской области село Сакаль Крестьяне а, сбежали от помещицы Сакальской, которая была редкостная садюга Любила Петкой по порой своих крестьян. А вот они пришли на эти земли, где больше их никто не бил, не оскорблял, не унижал, и основали милейшее село. Вот. Но, в принципе, как бы корни этого села и этих людей находятся далеко на западной Украине. Массовое заселение Харьковской области происходит во время восстания в городах когда, вот, особенно правобережная Украина была охвачена войной, и люди массово сюда шли на более безопасные места. Гетманщина просуществовала, ну, по сути, 8 лет в том виде, в котором в самом большом виде, и в нее входило э Южная и Западная часть Харьковской области. Далее, далее зона ответственности между... распределилась между Московским царством и Запорожцами. Как вы видите, Запорожцы имели влияние на южную часть, а Московские полки, слободские полки на северную. По поводу Казацкая рада, кстати, можешь упомянуть. 25 июля 1687 года в Харькове состоялась а, Казацкая рада, на которой выходцу из правобережной Украины украинской шляхты Мазепи при помощи подкупа боярина Галицам удалось добиться етманской булавы. Стоит отметить еще и Пятигорское село, которое основано было преселенцами центральных районов России, Глазуновка в 1683 году, сослано из Воронежской губернии, так называемыми опальными людьми. Почему вообще говорят слабожанщина? Что это за название? Это а, а, название произошло от а, «слобод». А свободы в свое время хотят, произошли от слова свобода. Потому что переселенцам, которые с, а, соглашались сюда приезжать основывать э, села, города при, при им давали значительные налоговые льготы налоговые льготы послабления и свободы в том числе э, то есть люди которые жили в Московском царстве к северу таких свобод не имели как Харьков возможно это легло на основу такой знаете свободолюбивости харьковчан то есть которые никогда Полностью не, не ложились ни под какие власти, они всегда были сами себе <laughs> на уме. Далее. Первая четкая административно-территориальная территори единица, которая была уже в составе э Российской империи, это Слабоско-Украинская губерния. Как вы можете видеть, она э захватывала значительную часть Сумской области, Полтавской, э почти, практически всю Луганскую область и верхнюю часть Донецкой, северной части. Также сюда входила э, часть Белгородской, э, Воронежской и Ростовской областей. Просуществовала она 15 лет. Потом она была ликвидирована и возникло Харьковское наместничество. На наместничество, которое просуществовало 16 лет, его территории сохранили, уменьшились, как вы видите. Но потом, в 1996 году, снова возникает слабоска украинская губерния, которая охватывает опять же суммы и север Луганской области по поводу... в, эти, в это время про... проходят значительные события на... в Европе начинаются наполеоновские войны и стоит есть, хорошо отметить ополчение харьковское которое собиралось для борьбы с, с Наполеоном то есть там вообще была целая ситуация когда был выписан указ об ополчении люди стали вооружаться. Вот Хайк, губерния, в частности, когда помещики стали вооружать, в частности, крестьян, ну, когда царский улет увидел эти цифры вооруженных людей, не фонарили. Они подумали, что Украина собирается восставать, браться за оружие и становиться независимой. Поэтому первый указ об ополчении, он был отменен, там тогда сделали упор на в центральных областях России, по-моему, там Воронежская, губерная Орловская. Обловская, и в общем не дали там вооружаться. А по поводу 812 года там тоже интересная ситуация. Если мы берем классическую слово в частности, границы нынешней Харьковской области из Харьковчан были сформированы уже в Российской империи Харьковский, Драгунский, Чугуровский, Уланский и Изюмский Гусарский полки. Эти военные, эти военные формирования, они очень здорово отличились в войне 1812 года, но ну, в частности тот же Харьковский Драгунский при Бородинской битве, который был там в самых опасных местах, Шевождинский едут, Богратионов Флейши. И э, почему-то, ну, как бы вдруг стало не модно, я об этих хайковчанах забыли. Мы берем тезис, что история родного города она не имеет национальности, и очень мерзко и отвратительно то, что там за границей этих хайковчан, у которых не было выбора, по сути, за кого воевать, знают, почитают и ценят. У нас здесь о них почему-то забыли, хотя действительно эти полки были награждены там, хорошими наградами за войну 1812 года. В этой же, дате Слободская украинская губерния. У истории Харькова крайне много белых пятен. Одно из них это Шебелинское восстание 26 мая, которое началось 31 мая. Суть в чем? В тот момент 2017 -го года начали наслаждаться военные поселения. И казачьи вот эти вольности стислободские, их стали ломать произошло крупнейшее, достаточно крупное крестьянское восстание. Это Балаклеевский район. В Балаклее были расквартированы, значит, этот господи полк Тамбовский, если меня не изменяют, А Борисоглебский и Таганрогский полк и Серпуховский. Село Миловая, территория Балаклеевка, они это были переименованы. Балаклея была переименована в Новосерпухов. Серпухов. Крестьян вели в качестве военных из Балаклея в Меловую, крестьяне не выдержали, в общем, отдубасили они а солдат, началось восстание. Восстание поддержало, по-моему, 15 сел, количество восставших это было 3000 человек. На подавление восстания власть бросила одну кавалерийскую дивизию и артиллерийскую бригаду. То есть вначале начался сногсшибательный артобстрел, потом пошла конница. Были достаточно большие жертвы, а на вечную каторгу были осуждены лидеры восстания, и 100 человек были отправлены далеко на север. Но, опять же, почему-то не в Багалея, не в документах а по поводу Аркачева, по поводу военных поселений, это восстание. Ну, для Российской империи в, да, в 1829 году 3000 восставших ⁇ это достаточно немалая цифра. Почему-то для хайковской истории этот вопрос является терра инкогнито. Если вы знаете, посмотреть там буквально одна-две небольшие статьи, да и то без ссылок на исходники. А специфика первого, второго, то есть двух там города и село СССР, там люди очень сильно заморачивались на всяких крестьянских восстаниях. Естественно, в советское время Шебелинское восстание немного, но подымалось. Поэтому, опять же, вот, вот это само событие, это одно из белых пятен в истории слабожанщины. И, наверное, оно еще ждет своего исследования. И если будет возможность, мы сделаем отдельный проект просто по Шевелинскому восстанию. Мы имеем право знать свою историю. Дольше всего Харьковская губерния сохранилась именно в таких границах. Это было практически сто лет. Как вы видите, также входила Сумская область, Луганская, и, и север Донецкой области, в том числе и Славянской и Краматорск. Стоит отметить, что можно уже посчитать около 300 лет границы Слобожанщины. Это именно Луганская область, север ее аграрная часть, и Сумская область. Фактически это Харьковщина. То есть мы можем да, заявлять это, правда, это да. на, полном, на полном серьезе. Да, да. По поводу этой же карты. Это, стоит обратить внимание на юг, а вот, вот эти земли южнее, это были территории Великого Воинского Тонского рассадника революционных бунтующих настроений. И в принципе в семнадцатом году это сыграло большую роль, но немножко похоже. Да, вот небольшая такая ремарка, немножко отвечу за вопрос, на карту украинских земель на 1914 год. Как вы можете видеть, вот это на, наша Харьковская губерния, вот это Екатеринославская губерния, которая доходила аж до Луганска, а вот эта часть, она вообще была, принадлежала области войск Донского, то есть вплоть до Мариуполя, до Юзовки, до современной Донецки. А, Крым, как отдельная территориальная, территориальная единица, не существовала. С 1796 по 1920 год он входил в состав Таврической губернии, куда в свое время, в свою очередь, входил э, Мелитополь и Гердянск, А Одесса не была губерн, губернским центром, она была уездным центром в составе Херсонской губернии, в которую, в свою очередь, входил Херсон как столица и Николай. Харьковская область в составе УНР. Мы нашли очень интересную карту. Она была на старом Харькове, но там мы тоже нашли. Да, да, да. В которой, и, в которой она интересна даже не сколько, с своими административно территориальными единицами, а обозначением. Как вы видите, она была издана в, в Харькове, в улице Судская, 15. В нее входил Белгородская губерния, в состав номер Отдельно были отмечены сверху москали, на севере, да, было написано «Белорусыны», в районе Кубани «Кубанцы», снизу «Крым», а на западе уже были нормальные названия – Австро-Угорщина, Польша, там, Румыния. То есть, скорее всего, составители карты не могли точно определиться, как называть те государственные объединения, которые существовали тогда, вокруг Украины. Когда постоянно шла гражданская война, все сменялось, одна республика на другую, власть одна, вторая, третья. Поэтому назвали просто как есть. И своего апогея, можно сказать, Харьковская область достигла в 1919 году. Да, Великая Слобожанщина, кто-то верит в Великую Сербию, кто-то хочет в Великую Хорватию. А мы верим в Великую Слобожанщину. Ситуация предельно проста. Из-за э, того, что Хайковская губерния граничила с Доном, когда началась гражданская война, Хайков был одним из э, центров где э, собирались белые офицеры. То есть тогда в Киеве насчитывалось 50 тысяч белых, в Одессе 20, в Хайкове 12. Именно отсюда люди ехали на дом, в Каледину в частности. На, на самом деле, то Хайкова много, Хайков разный. Есть Хайков католический, есть Хайков русский, есть Хайков украинский. Я обожаю безумно белый Хайков, потому что есть исторический факт, Харьков очень сильно поддержал во время гражданской войны именно белую армию, которая была по сути своей неоднородной. То есть там были и монархисты, и националисты, и демократы, и либералы, кого там только не было. Харьковская губерния и город Харьков дал порядка 10 тысяч солдат именно в добровольческую армию были сформированы именно в Харькове. Были такие в армии на так называемые элитные полки, именные полки. То есть это второй, третий Марковский, третий Дроздовский, третий Корниловский полк. Естественно, элита Белой армии, которые имели там знаки различия. И вообще, в период гражданской войны Харьков, дисманату который мы немножко в частности пролистали, и белому движению, ну, мы пока не будем говорить фамилии, дал как минимум двух замечательных э, людей. Хайковская область, вот данная структура, она была образована, когда э, белые заняли э, город Хайков, она была официально утверждена 25 августа, ну а потом, когда э, силу того, что не смогли договориться э, с Петлюрой, э, белые получили удар по флангам и в тыл и сорвалось так называемое наступление на Москву. В принципе, Хайков в 2019 году, когда значит, был 12 да, декабря, занят красными. По поводу красных